Всем привет! Проверил, поменял реле напряжения. Ничего такое, свистящий звук и прыгающее напряжение. Купил вот такой вот генератор Элтра, да, 75 ампер. Вот сейчас поставим. Кто-нибудь знает, что это за фигня, а? Какой звук от генератора бьется. Как будто нагрузка какая-то идет лишняя, что ли, или что он там срабатывает. И даже вон этот, эти ремни эти подпрыгивают в определенных моментах. Ну вот из-за чего эта фигня, блин?